чему тебе, Шекспир наш бесподобный, величественный памятник надгробный, над местом, где твой прах святой зарыт, не надо строить вечных пирамид. Заслуживаешь большего по праву ты, первенец молвы, наперстник славы. В сердцах у нас себе воздвиг ты сам нетленный и слепящий взор и храм. Тебя не обессмертило ваяние, но множится твоих трудов издания, и глубиной дельфийских строк твоих ты так дивишь всех, кто читает их, что каменеем мы от восхищения, и мрамор нашего воображения идет тебе на монумент такой, под коим рад бы спать монарх любой.